miejsce, jak ja słucham jego wypowiedzi i analizuję to, co on mówi, to moim zdaniem kluczową sprawą jest właśnie przekonanie Trumpa przez europejskich przywódców, że... Остальные закрыты входной. Твою мать! Ёпарасоте! Театр. Пролетал раньше. О, бля! Вот эти все, блядь! Нихуя, блядь! Зашло, блядь! Вот они. Заебись. О, гляньте, что творится. Блядь, тормози. Блядь! Именно этот трек в 2011 году наслал на слезы. Максим, знаешь ли ты Это может быть. Хотя не, он сейчас поехал, погнал. Твою дивизию! Опа! Или кем что-нибудь придумаете. Где вы взялись? Боже, какой идиот! Что за придурки, а? Ну, все. Хама 3. А это называется так автомобиль? Ебать! Стой, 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 стой.